Молимся. 하나님 은혜 감사합니다. Господь, мы благодарим Тебя за Твою благодать. 예수님의 십자가 죽으심과 부활로 우리가 완전한 구원의 축복을 누리는 것을 믿습니다. Мы верим в то, что через смерть Иисуса и Его воскресение мы получили совершенную свободу и спасение. 주님의 고난의 이유와 주님의 부활의 이유를 바로 알게 하셔서 날마다 그리스도를 증거하는 인생 되게 하옵소서. Благослови, чтобы мы знали причину смерти Иисуса и Его воскресения и каждый день провозглашали о Христе. 주신 은혜와 구원이 감사하여 예물 올려드립니다. Мы приносим Тебе приношение благодарность за спасение и Твою благодать. 기뻐 받아 주옵소서. Прими это приношение с радостью. 예수님 이름으로 Именем 기도했습니다. Иисуса Христа молюсь. 아멘. 우리 말씀 보겠습니다. 고린도전서 15장 12절에서 20절입니다. 1 Коринфянам 15 глава с 12 по 20 стихи. Это Новый Завет. 고린도전서 15장 12절에서 20절 말씀을 우리 한 목소리로 함께 보도록 하겠습니다. Все вместе прочитаем. Это страница Нового Завета, страница 216. 217. 그리스도께서 죽은 자 가운데서 다시 살아나셨다 전파되었거늘 너희 중에서 어떤 사람들은 어찌하여 죽은 자 가운데서 부활이 없다 하느냐. 만일 죽은 자의 부활이 없으면 그리스도도 다시 살아나지 못하셨으리라. 그리스도께서 만일 다시 살아나지 못하셨으면 우리가 전파하는 것도 헛것이요 또 너희 믿음도 헛것이며 또 우리가 하나님의 거짓 증인으로 발견되리니 우리가 하나님이 그리스도를 다시 살리셨다고 증언하였음이라. 만일 죽은 자가 다시 살아나는 일이 없으면 하나님이 그리스도를 다시 살리지 아니하셨으리라. 만일 죽은 자가 다시 살아나는 일이 없으면 그리스도도 다시 살아나신 일이 없을 터이요. 그리스도께서 다시 살아나는 일이 없으면 그리스도도 다시 살아나신 일이 없었을 터이요. 그리스도께서 다시 살아나신 일이 없으면 너희의 믿음도 헛되고 너희가 여전히 죄 가운데 있을 것이요. 또한 그리스도 안에서 잠자는 자도 망하였으리니 만일 그리스도 안에서 우리가 바라는 것이 다만 이 세상의 삶뿐이면 모든 사람 가운데 우리가 더욱 불쌍한 자이리라. 그러나 이제 그리스도께서 죽은 자 가운데서 다시 살아나사 잠자는 자들의 첫 열매가 되셨도다. 아멘. 지난주에는 고난의 의미를 우리가 살펴보았습니다. На прошлой неделе мы говорили о причине страданий Иисуса. 요한복음 19장 30절에 보니까 주님이 십자가에서 돌아가실 때 다 이루었다라고 말씀하시고 돌아가셨어요. Иоанна 19:30 говорится, что Иисус умер на кресте, и последние его слова были: «Все совершилось». 즉 주님의 십자가는 저와 여러분들의 구원을 완성하신 자리라는 겁니다. Место распятия Иисуса и его смерть – это есть совершенная свобода и совершенное спасение во Иисусе. 그래서 단순히 슬퍼하고 애통해할 것이 아니라 우리가 참 감사를 회복하고 고난에 동참하는 자가 돼야 된다 말씀하셨죠. И в прошлый раз говорилось, что мы не должны скорбеть и печалиться о смерти Иисуса. Почему? Потому что Он все совершил на кресте и дал нам совершенную свободу. 고난에 동참하는 방법은 예수 그리스도의 고난을 세상에 전파하는 것입니다. Что значит быть соучастниками страданий Иисуса? Это значит провозглашать о Христе в этом темном миру. 그렇다면 이제 주님이 돌아가신 지 사흘 만에 부활하셨는데 부활이 갖는 의미는 무엇일까요? Через 3 дня Иисус воскрес. Но что же означает это воскресение Иисуса? 주님의 부활이 갖는 의미 세 가지를 좀 살펴보겠습니다. Есть 3 смысла. 첫 번째는 죄와 사망의 법을 해결하셨다는 것입니다. То есть Иисус, Он решил проблему греха и смерти. 성경은 죄의 삭시 사망이다 말씀하세요. В Библии говорится, что возмездие за грех – смерть. 그리고 하나님이 선악과를 주실 때 이거 따먹으면 너희가 정령 죽는다 이렇게 И когда 말씀하셨잖아요. Господь дал Адаму и Еве завет о запретном плоде, Он сказал: «День, который вкусите смертью, да умрете». 선악과를 따먹는 것을 두고 우리는 원죄라고 하지 않습니까? И мы называем это первородный грех. 그러니까 즉 원죄의 결과는 사망이라는 거죠. И значит, наказание за первородный грех является смерть. 그리고
로마서 5장 12절에 보니까 그 죄의 결과로 모든 사람이 다 사망 가운데 딱 걸리게 됐다라고 말씀하세요. Римлянам 5:12 говорится, что возмездие за грех есть смерть, и все люди находятся под законом смерти. 그래서 에베소서 2장 1절은 죄와 허물로 우리가 이미 죽었다 이렇게 표현되어 И 있다니까요. Ефесянам говорится, что мы мертвы по преступлениям и грехам нашим. 그러니까 мо든 사람들은 다 생명을 잃어버린 것입니다. Другими словами, все люди лишились вот этой жизни. 영적인 생명을 잃어버린 것입니다. Жизни не плотской, а жизни духовной. 그러므로 주님이 부활하셨다는 것은 우리를 사망에서 건져내셨다는 것이에요. Что значит воскресение Иисуса? Что Он спас нас от смерти 또한 우리에게 영원한 생명을 주셨다는 것입니다. и дал нам жизнь вечную. 그러니까 죄와 사망에 있던 우리를 영원한 생명 가운데로 옮기신 거죠. Господь своим воскресением спас нас от греха и смерти и перевел нас в жизнь вечную. 또한 두 번째로는 사망의 세력을 이기신 것입니다. И второе, Иисус также победил силу вот эту смерти. 히브리서 2장 14절에 보면 이렇게 말씀하세요. Евреям 2:14 говорится, 사단을 두고 죽음의 세력을 잡은 자라고 표현해 놓으셨어요. здесь говорится о сатане, что сатана является отцом смерти, то есть это сила смерти. 그러니까 주님이 죽으신 이유는 죽음의 세력을 잡은 자 마귀를 없애기 위함이다 이렇게 말씀하십니다. И сказано, что а как дети причастны плоти в крови, то он также, дабы смертью лишить силы имеющего державу смерти, то есть сатану. 그러니까 주님의 부활은요, 이 사망의 세력 자체를 끝내버리신 거예요. Воскресение Иисуса, оно и является тем, что победил силы смерти. 또한 세 번째, 우리의 허물과 죄를 끝내신 것이다 이렇게 И 말씀하십니다. также говорится, что Иисус дал нам свободу от наших грехов и преступлений. 왜요? 허물과 죄 때문에 우리가 죽었다 이렇게 표현해 Почему? 놓으셨거든요. Потому что сказано, что мы мертвы по преступлениям и грехам нашим. Это есть смерть. 그러니 여기로부터 우리를 구원해 내신 것인데 그 방법이 바로 부활이라는 것입니다. И вот Иисус дал нам спасение от плена греха, от смерти и от сатаны. И это есть воскресение. 그래서 우리는 이 죄와 사망의 법, 사망의 세력, 그다음에 우리에게 임하여 있는 사망의 문제를 끝내신 예수를 그리스도라고 부르는 것입니다. Именно поэтому мы говорим, что Иисус есть Христос, который дал нам совершенную свободу от плена греха, сатаны и уз смерти. 지난주 고난의 의미와 이번 주 부활의 의미를 통해서 볼 때 저와 여러분들에게 하나님이 주신 이 구원은 완전한 구원이 분명합니다. Если посмотреть тему проповеди той недели и сегодняшней, это значит, что Иисус дал нам совершенное спасение. 이 부활을 우리가 다른 말로 표현해 보자면 생명이라고 할 수 있을 거예요. 생명. Если сказать другими словами воскресение, это можно сравнить с жизнью, что это и есть жизнь. 예전에 한번 이렇게 유튜브를 보는데 그 유튜브에 되게 재밌는 컨텐츠가 하나 올라왔어요. Раньше, когда пастор смотрел YouTube, он увидел там один интересный видеоролик. 어떤 사람이 자기가 물고기를 한 마리 사왔대요. Там показывалось, как один человек принес одну рыбу. 그러면서 보여주는데 흙 한 줌을 보여주는 거예요. 흙을 보여주는 거예요. 그냥 Да, и вот так 물고기 вот 사왔다면서. показывает, что купил рыбу, а в руке глина. 여러분들 물고기 사오면 어때요? 비닐봉지 안에 물 담아가지고 살아있는 물고기 넣어서 가져오잖아요. Когда мы покупаем рыбу, мы что делаем? Набираем в пакет воду, чтобы принести ее домой живой. 근데 그냥 흙을 요만큼 가져와서 이게 물고기라는 거예요. Но этот мужчина, он принес вот немного земли и говорит, что это рыба. 그러더니 그 흙을 그냥 물에다 담궈요. И потом взял эту рыбу, глину, опрокинул в воду. 그리고 나서 자 일주일 뒤에 뵙겠습니다. 이러더니 이제 방송이 끝나고 다시 일주일 뒤에 방송이 또 켜졌어요. И знаете, и говорит, друзья, увидимся через неделю. И вот ролик закончился, и через неделю снова он вышел в эфир.
그러면서 그 흙을 담았던 그 어항을 보여주는데 그 안에 진짜 물고기가 다니고 있는 거예요, 이렇게. И вы знаете, да, во втором видеоролике показывала, что ту землю, которую он опрокинул в воду, в ней плавали рыбки, реально плавали рыбешки. 그러면서 이렇게 설명을 해주는데 이 흙 속에 물고기 알이 있었다는 거예요. И мужчина говорит, вот внутри этой глины были яйца рыб, икра. Да, 근데 икра, 그 икринки. 알이 오랫동안 물이 없어도 살아남을 수 있다는 거예요. Оказывается, вот эти икринки, они долгое время способны жить в земле без воды. 그러니까 얘가 물이 없어도 이렇게 살아남아 있다가 나중에 물이 이렇게 들어차면요, 그때 부화하는 거예요. Получается, что они живут в земле, эти икринки, без воды, но потом, когда их опускают вместе с глиной в воду, они живут. 그래서 보면서 와, 신기하다 이랬거든요. И потом говорят, ой, это так удивительно. 생명은 그렇습니다. Вот так вот мы можем сравнить это с жизнью. 생명은 살아나는 것입니다. То есть жизнь, она все оживотворяет, оживляет. 그리고 생명이 있으면은요, 변화가 일어나고 막 그 물고기도 알에서 변화돼서 이렇게 물고기가 되고 하는 것처럼 변화가 일어납니다. Если в человеке есть жизнь Иисуса, тогда происходит изменение. Как вот из этих икринок получается потом рыба. 그리고 열매는요, 반드시 생명은요, 반드시 열매 맺게 돼 있습니다. И, несомненно, верующих Иисуса обязательно будут плоды, изменения. 우리가 그리스도 예수의 부활을 발견하고 그리스도 예수의 부활의 축복을 누리기 시작하면은요, 우리 안에 생명이 살아납니다. Если мы будем наслаждаться воскресением Иисуса, то в нас будет возрождение. Мы как будем преображаться во Христе. 가장 먼저 우리의 영혼이 살아나요. В первую очередь будет жить наш дух. 이 영적 사망 가운데 있던 우리가 영적인 생명 가운데로 들어가는 거거든요. Почему? Потому что через воскресение Иисуса мы переходим от смерти духовной в жизнь вечную. 생명의 근원 되시는 하나님이 함께 하시기 때문에 우리의 영혼이 살아납니다. Почему это возможно? Потому что Господь Бог вместе с нами и через веру в Иисуса и воскресение оживает наш дух. 그 속에서 우리의 마음과 생각이 치유되기 시작합니다. И затем следует исцеление нашей души, наших мыслей. 저는요, 예수 믿고 인생이 바뀐 사람들 많이 봤어요. Я очень много видел людей, которые, уверовав в Иисуса, изменили образ жизни. 심지어 정신문제 가지고 있는 사람들이 치유되어지는 것도 많이 봤어요. Я даже видел, что приходили к исцелению душевно больные люди. 왜 그러냐? 하나님께서 그 마음을 지키시기 때문에 그렇습니다. Почему? Потому что Господь оберегает сердца и мысли. 빌립보서 4장 6절에서 7절에 보니까 하나님께서 우리의 마음을 지켜주신다 이렇게 돼 있어요. Филиппийцам 4:6-7 говорится, что и мир Божий превыше всякого ума оберегает наши сердца и мысли во Иисусе Христе. 여러분, 왜 지켜야 됩니까? Почему же Господь должен оберегать нас? 마음을 무너뜨리고 마음으로부터 평안과 행복을 뺏어가는 자가 있어요. Да потому что есть тот, кто ворует в сердце мир и покой. 그게 바로 사단 아닙니까? Вы знаете, что это сатана. 그러니까 사단이 자꾸만 사람들의 마음을 무너뜨리고 있단 말이에요, 지금도. И сейчас сатана, он разрушает человека изнутри. 그래서 심각한 정신 문제에 빠지게도 하고 마음이 무너지게 하는 겁니다. Приходят серьезные психические проблемы. То есть, другими словами, сатана разрушает внутренний мир человека. 그래서 하나님은 지키시겠다고 한 거예요. И поэтому Бог, Он говорит, буду оберегать. 우리의 마음과 생각을 지키시리라. Бог будет оберегать наши сердца и мысли. 또한 뭐라고 말씀하셨냐? 세상이 줄 수 없는 평안함을 주겠다. И также сказано, что и даст нам мир, которого нету в этом мире. 세상 사람들 평안함이 없습니다. Сегодня в миру люди не имеют покоя. 돈 벌고 성공한 사람들도 평안함이 없어요. Даже те, кто достигли Олимпов этого мира, не имеют покоя. 그러니까 우울증 약 먹고 있어요, 다. И все практически находятся в депрессии, принимают препараты. 그런데 그리스도 예수의 생명이 우리 안에 함께 하실 때 우리의 마음도 생각도 치유되고 회복됩니다. Но когда в нас будет жизнь Иисуса, тогда придет исцеление нашего внутреннего мира и наших мыслей. 또한 우리의 삶도 치유되기 И 시작합니다. также будут изменения в нашей жизни. 이 땅에 얼마나 많은 사람들이 귀신 섬기며 우상 섬기며 살아가는지 아십니까? Вы знаете, сколько сегодня людей живут, находясь в руках бесов и поклоняются им?
그 우상 숭배의 결과로 수많은 알 수 없는 재앙 속에 살아가고 있어요. И многие люди занимаются идолослужением и живут в проклятиях, которому нету счета. 근데 그런 우리의 삶 속에 하나님이 말씀을 주시고 예배의 축복을 주십니다. Но среди этого Господь дает нам слово, Он дает нам благословение, богослужение. 여러분들은 이 자리가 너무 귀하기 때문에 매주 오시잖아요. То есть, так как вы знаете, что вот это воскресное служение – это ценное время и место, вы приходите сюда каждое воскресенье. 그런데 예수의 부활과 생명을 모르는 사람들은요, 아유, 쟤네들은 왜 맨날 저러고 있냐 이러면서 교회를 욕하고 교회 다니는 사람들을 Но 욕한다니까요. вы знаете, те, кто не знает о смысле воскресения Иисуса и не верят в Его, неверующие, они нас ругают, да, говорят, вот посмотрите на этих дурачков, да зачем они каждое воскресенье ходят в церковь? 제가 가장 많이 들었던 소리가 교회 가면 돈이 나오냐 떡이 на오냐 이 소리 제일 많이 들었거든요. Я больше всего слышал от неверующих, да, вот ты ходишь в церковь, что тебе деньги дают или же тебе еду дают. 심지어 우리는 교회 와서 헌금을 내잖아요. Мы же приходим в церковь и приносим приношения. 교회 가면 돈을 주는 게 아니라 도리어 돈을 내고 오잖아요. Наоборот, мы приходим в церковь и приносим приношения. Не получаем деньги, а отдаем. 그러니까 세상 사람들이 볼 때는요, 진짜 바보 같은 거예요, 우리가. На взгляд мирских людей, это кажется, что мы такие дурачки, глупые люди. 예수 안에 있는 부활이 무엇인지 모르고 생명이 무엇인지 모르니까 예배의 가치도 말씀의 은혜도 모르는 겁니다. То есть неверующие люди не знают о воскресении Иисуса, не знают о Его жизни, и поэтому не имеют представления о ценности богослужения. 그래서 여러분들 우리의 삶이 치유되었다는 가장 큰 증거가 뭐냐? 내가 지금 예배드리고 있다는 거예요. Какое самое большое свидетельство, что наша жизнь изменяется? Это то, что мы находимся на богослужении. 그래서 말씀과 예배의 축복 가운데에서 이 복음을 전하는 전도자 인생으로 하나님이 우리를 바꿔가시는 И 거예요. Господь нас будет менять через Слово Божие, через богослужение и молитву. И мы будем идти как благовестники. 저는 시골 깡촌에서 태어났어요. Пастор родился в деревне. 여러분들 어렸을 때 꿈이 뭐였습니까? Какая у нас была мечта в детстве? 보통 뭐 과학자 선생님 이런 거 그런 꿈을 갖잖아요, 보통. Ну, обычно люди мечтают. 제가 다녔던 학교는 한 반에 애들이 거의 60명 있었거든요. Мечтает каждый о своем. Пастор ходил в школу, и там в классе было, в одном классе 60 учеников. 그 중에 30명이 대통령이었어요, 꿈이. Да, и 30 из них, половина, они мечтали, что хотят быть президентом государства. 근데 저는 꿈이 농부였어요. А я мечтал, чтобы стать земледельцем. 여러분 꿈이 농부인 사람 만나보신 적 Вы 있으세요? когда-нибудь видели человека, который мечтал, чтобы быть земледельцем? 지금 만나고 계십니다, 지금. Вот вы встретились, это я. 저희 아버지가 농부인데 어렸을 때부터 아버지랑 같이 농사 일을 하다 보니까 나는 평생 여기를 벗어날 수 없구나 이렇게 생각했어요, 어릴 때부터. Почему? Потому что папа пастыря был земледелец, он ходил вместе с ним на поля, пахал вот это, сеял и подумал, ну и я пойду по пути земледельца. 그 어렸을 때부터 꿈이 농부였던 사람이 저였는데 지금 이렇게 안산이라는 대도시에 와서 복음 전하고 있을 줄이야. 누가 알았겠습니까? Кто же в то время, да, мог подумать, что человек родился в деревне, мечтал быть земледельцем, а переехал в большой город Кореи, да, и проповедует о Христе. 어렸을 때 저희 집은요 우상 숭배 진짜 많이 했어요. Почему? Потому что семья пастыря занималась очень много идолослужением. 늘 무당이 와서 막 굿하고 하던 그런 집이었어요. Это была семья, куда каждый раз приходили шаманы и гадалки, там трясли там своими всякими побрякушками и приносили идолослужение. 스님이 와서 맨날 목탁 드리고 연불 외던 집이 저희 집이었어요. Семья пастыря, значит, также приходили буддийские монахи. Они вот стучали там в свои барабаны, да, и читали какие-то молитвы. 그랬던 제 인생을 하나님이 이 부활과 생명의 축복 가운데로 인도해 주셨어요. Но вот меня такого Господь избрал, дал жизнь вечную через воскресение Иисуса. И сегодня я являюсь пастырем церкви. 이제는 항상 예배하며 말씀 들으며 복음을 전하는 전도자로 제 인생을 바꿔주신 거예요. То есть Господь изменил жизнь пастыря. Он стал тем, кто слышит Слово, молится и проповедует. 그리고 놀랍게도 저를 통해서 많은 사람들이 복음 듣고 예수 만나서 생명 얻는 이런 역사가 계속해서 일어나고 있어요.
И что удивительно, люди через меня слышат благую весть, получают спасение, и в их жизнь приходят изменения. 어제 우리 10시에 잠깐 예배 드렸잖아요. 나가기 전에. Вчера вот, прежде чем поехать на пикник, мы провели короткое богослужение. 그러니까 우리 성도님들은 대부분 이쪽 앉아 계시더라고. В основном верующие как-то сели на один ряд. 한글 학교 분들은 대부분 이쪽 앉아 계시고. Да, а те, кто учится в корейскому языку, сели в другой ряд. Ну, так получилось. 근데 복음 전하고 제가 영접기도 하면서 이렇게 다 잘 들어봤거든요. 청력을 이렇게 돋우어 가지고 잘 들어봤어. Когда я проповедовал благую весть и сказал, что будет молитва принятия, да, я обострил весь свой слух и слушал. 근데 영접기도는 대부분 이쪽에서 따라 하시긴 하더라고요. И в основном верующие наши повторили молитву принятия. 근데 이쪽에서도 한 3-4분 정도가 이러면서 따라 하시더라고요. Да, но несмотря на это, даже на противоположной стороне тоже 3-4 человека, они что-то там говорили. Я тоже слышала, да, говорили. 그래서 저 너무 감사했어요. Я очень благодарил Бога. 꾸준히 한글 학교에서 헌신해 주신 권사님이 계시고 Почему? Потому что есть преподаватель, который преподает корейский язык. 이분들에게 생명이 들어가기를 우리 팀이 같이 계속해서 기도했었고 И мы постоянно молимся, чтобы те, кто посещает эти курсы, в них вошла жизнь вечная. 어제는 우리가 소풍 가는 날이었지만 사실은 그 3-4명의 사람들 소리내지 않고 따라한 사람들도 있었겠죠. 예수를 만나고 생명 얻은 그 사람들을 살리는 날이었어요, 어제가. На самом деле вчера мы поехали на пикник, но целью был не пикник, а то, чтобы эти люди, услышав о Христе, получили спасение. 저는요, 이렇게 늘 복음 전하고 생명을 전달해 준다는 게 너무 기쁘고 행복해요. Я очень счастлив, я безмерно рад, что могу передать благую весть и вижу, как люди приходят к жизни, к оживлению. 어저께 예배가 10시였잖아요. Вчера служение было в 10 часов, 근데 제가 10시 10분에 도착했잖아요. но я приехал в 10:10. 왜 늦었냐면 누구 하나 만나가지고 복음 전하고 있었어. 9시 반에 만나서. Почему опоздал? Потому что в 9:30 встретился с человеком, ну, по пути сюда, на пикник, и передал благую весть. 5월 첫 주에 결혼하는 부부예요. Они, значит, супруги, которые вступают в брак в начале мая. 신랑은 생 불신자. Жених, он вообще не верующий. 신부는 엄마는 교회 다니는데 교회 안 나와. А со стороны невесты, значит, мама ходит в церковь, а сама невеста нет. 그래 아침부터 쫓아가가지고 복음 전하고 둘 다 예수 영접하고. Я вот к ним с утра просто помчался, передал благую весть, и они уверовали в Иисуса. 그 신랑이 되게 큰 목소리로 예수는 그리스도를 믿음으로 영접합니다 이러면서 크게 영접기도 따라 하더라고요. И вот, значит, жених, да, он своим мужским голосом, он вот так сказал: верю в то, что Иисус есть Христос, и повторил молитву принятия. 그래서 영접기도 하고 있는데 전화기가 불이 났어. 어디냐고 왜 안 오냐고. И пока вот я проповедовал, телефон у меня не умолкал. Пастор, вы где? 아니 목사님 10시 예배인데 왜 안 오세요 이러면서. И наши звонят и говорят: ай, пастор, 10 служений, почему вы не идете? 그래서 죄송합니다 지금 복음 전하고 있어요 빨리 갈게요 이러고. И я говорю: ой, извините, я передаю благую весть, я быстро, сейчас, тороплюсь. 그래가지고 불이 나게 와가지고 또 10시 10분에 또 복음 전하고 영접하고. Да, и приехал очень быстро, проповедовал благую весть, и мы поехали на пикник. 농부가 꾸미던 남자. Мужчина, который мечтал быть земледельцем. 게임 중독으로 박살났던 인생. Жизнь, которая пришла к поражению из-за игромании. 하나님이 전도자로 바꾸시더라고요. И Господь изменил меня и сделал благовестником. 예수의 부활과 생명이 임하면 다 살아나는 겁니다. Если в нас будет воскресение Иисуса и Его жизнь, все придет к оживлению, восстановлению. 저같이 부족하고 박살났던 인생도 하나님 바꾸시더라고요. Даже мою жизнь, которая пришла к совершенному краху, Бог изменил. 그러니 이 부활을 다 전해줘야 되지 않겠습니까? И поэтому мы не должны ли передать о воскресении всем людям, которых мы знаем и не знаем? 이 영혼이 죽어버린 사람들 다 살려줘야죠. Мы, наверное, должны спасти тех людей, которые сегодня живут мертвым духом. 이 마음과 생각이 무너진 사람들 치유해줘야죠. Мы, наверное, должны исцелить те жизни людей, которые пришли к поражению.
성공이 우상되고 귀신을 섬기는 수많은 사람들을 살려줘야죠. Наверное, мы должны спасти тех людей, которые гонятся за Олимпом этого мира и ради этого занимаются идолослужением. 예수 그리스도의 십자가와 부활이 아니고서는 살릴 수 없어요. Если не смерть Иисуса и Его воскресение, спасения нет. 여러분들의 입술을 통하여 그리스도의 십자가와 그리스도의 부활을 수많은 사람들에게 전달해 주시기 바랍니다. Я желаю, чтобы через наши уста мы проповедовали о воскресении Иисуса и о Голгофском кресте многим людям. 그래서 여러분들 그 주보 맨 마지막 결론에 보면은 부활의 능력 이렇게 해가지고 3가지 써놓으셨어요. Если посмотреть вот на программе, да, последнее написано заключение, где сила воскресения и 3 пункта. 우리는 늘 언약의 말을 해야 된다. Мы должны всегда говорить слова завета. 여러분들 러시아 예배 이렇게 매주 오셔서 아시겠지만 우리는 주제가 늘 그리스도 십자가 부활 삼중직 이거밖에 없잖아요. Вы уже посещаете церковь на протяжении некоторого времени и слышите, да, что мы говорим об Иисусе Христе, Его Голгофский крест и воскресение. 이 언약밖에는 제가 여러분들에게 전달해 줄 게 없어요. Почему? Потому что я ничего другого не могу вам передать, кроме как завет о Христе. 그 저희 교회는 특징이 하나 있는데 뭐냐면은 본문은 매주 달라요. У нас есть одна особенность. Каждое воскресенье тема проповеди, она меняется. 어쩔 때는 구약에 있는 본문, 어쩔 때는 신약에 있는 본문. Иногда пастор проповедует, используя Ветхий Завет, Новый Завет, Писание. 그리고 제목도 맨날 달라요. И также вот эти вот сами темы изменяются, проповеди. 지난 3주 동안은 최고의 가치였잖아요. 3 недели проповедовалось о том, что есть истинная ценность. 지난주는 예수의 고난, 이번 주는 예수의 부활. На прошлой неделе мы говорили о страданиях Иисуса, сегодня мы говорим о воскресении Иисуса. 근데 기가 막히게 내용은 매주 똑같아요. Но вы знаете, что не странно, содержание все одинаково, практически одно и то же. 왜냐? 성경의 주제가 그리스도거든요. Почему? Потому что вся Библия от Бытия до Откровения говорит о Христе. 그래서 어딜 펴서 어딜 읽든지 결국은 그리스도가 나오게 되어 있어요. Какую бы страницу Библии мы ни открыли, какую бы книгу ни читали, мы должны там увидеть Христа. 그래서 언약의 말, Слова завета, 또한 믿음의 말. слова веры. 우리가 그리스도의 십자가와 부활을 믿으면 삽니다. 그게 바로 믿음의 말이에요. То есть мы верим в распятие и в воскресение Иисуса и говорим это людям. Это и есть слова веры. 또한 살리는 말. И слова, которые способны оживлять жизни людей. 어떻게 해야 사람이 살겠습니까? Как же мы можем это сделать? 어떻게 해야 그 영혼과 마음과 삶이 치유되겠습니까? Как же мы можем исцелить жизнь людей, их мысли, и их душу, 그리스도의 십자가와 부활 아니면 안 되잖아요. если не смерть Иисуса и Его воскресение, другого пути нету. 결국 이 언약의 말, 믿음의 말, 살리는 말은 다 그리스도의 언약 외에는 없는 거예요. Слова завета, слова веры и слова, которые способны спасти и оживить жизнь людей, это только одни. Это вера в Иисуса и Его воскресение и Его страдания. 그래서 오직 그리스도만을 전하고 그리스도를 통하여 여러분들 가정 또 여러분들의 지인들, 친구들, 주변에 있는 모든 사람들을 살리는 전도자 인생 되시기 바랍니다. Я желаю, чтобы через вас вы смогли оживить жизни ваших родных, ваших близких, места действия, все, к чему вы имеете отношение, и жили жизнью благовестника. 기도하겠습니다. Помолимся. 하나님 은혜 감사합니다. Господь, благодарим Тебя за Твою благодать. 우리를 위하여 죽으시고 부활하신 그리스도의 십자가로 말미암아 우리가 완전한 구원의 축복 가운데로 들어옴을 믿습니다. Мы верим в то, что через распятие и воскресение Иисуса мы вошли в совершенное Твое спасение. 우리 안에 계시는 그리스도 예수를 날마다 증거하는 전도자가 되게 하여 주옵소서. Благослови, чтобы мы жили жизнью благовестника и проповедовали о Христе, который находится внутри нас. 이제는 우리 주 예수 그리스도의 은혜와 А сейчас благодать Господа нашего Иисуса Христа 하나님의 크신 사랑과 и бесконечная любовь Бога Отца нашего, 성령의 내주 인도하심이 общение и водительство Святого Духа
고난과 부활의 참 의미를 알며 전달하기를 원하는 모든 성도님들 머리 Над 위에 народом Божьим, который знает истинную ценность страданий Иисуса и Его воскресения. 그 가정 후대 산업 위에 Над нашими семьями, бизнесом, потомками и местами работ. 이제로부터 영원까지 항상 함께 계실지어다. Пребудут отныне и во веки веков. 아멘. 스파시바.